Третьим источником, из которого черпали знания создателей Тайзи-Цюань, были многочисленные школы и направления китайских воинских искусств Ушу. В кулачном трактате Цюаньцзинь Цзидзигуана описаны 32 формы, 29 из них можно обнаружить в списках форм Тайзи-Цюань. Сам же Цзидзигуан пишет о заимствованиях техник из других школ так: «Отовсюду выписывай, широко осваивай, много рассчитывай и победишь». А также объединить гимнастики разных школ и тренировать их. В этом же трактате перечислены 17 школ, из которых Цзидзигуан выбирал лучшие методы. Сейчас уже сложно установить, кто у кого перенимал, особенно в школах уданского направления, к каковому, собственно, и относится Тайзи-Цюань. Благодатная почва воинских искусств взрастила не одно поколение воинов духа, настоящих искателей знания, для которых ступени воинской практики, гунфу, всегда являются вызовом к постоянному самосовершенствованию. Интересен факт, что многие китайские знаменитости, ученые, поэты, художники, лекари, были напрямую связаны с какой-либо школой Ушу, или даже были их создателями. Здесь все же необходимо указать, что хотя Тайзи-Цюань не может быть классифицирован как одна из школ Ушу, но тем не менее он вышел далеко за рамки воинского искусства, преследуя более духовные цели. Сейчас Тайзи-Цюань стал значительно ближе индийской йоге и японскому айкидо, заменив чисто боевые техники на даосские методы самосовершенствования и обретения знания и свободы. Три основных ступени, которые составляют восхождение к мастерству в Тайзи-Цюань. Это питание телесной сущности Цзин, чтобы совершенствовать энергию Ци. Питание энергии Ци, чтобы совершенствовать дух Шэнь. Питание духа Шэнь, чтобы прийти к Тайцзи. Волшебная книга нефритового цветка говорит: матерью духа является дыхание, убежищем дыхания является телесная форма. Упражняя дыхание, образуют дух, упражняя телесную форму, образуют дыхание. Таким образом, совершенствуя тело, энергию и дух, можно добиться гармоничного развития инь и ян, что и является сутью тайцзи. Как говорит Ши Цзюню в трактате «Собрание истинных записей бессмертных с гор Сишань», истинная инь и истинный ян создают зародыш, который концентрируется в дантянь. Затем истинная инь выступает как дыхание, а истинный ян образует форму. За пределами тела есть другое тело. Выходя за рамки обыденности, войдешь в сферу совершенной мудрости. Упражнения базовой работы формируют те качества, которые будут необходимы во всех последующих предметах. Хотя бы минимум базовой работы должен быть освоен, прежде чем всерьез браться за изучение комплексов Таолу и толкающих рук Туйшоу. В базовую работу входят несколько видов гимнастик для суставов, сухожильных связок и мышц, нарабатывается гибкость и правильное приложение силы в силовых упражнениях, и даже осваивается прыгучесть. На уровне базовой работы ученик должен избавиться от своих болезней, если таковые имелись, для чего существуют специальные методы работы с различными болезнями. Фактически, можно назвать базовую работу чисткой, потому что наполнять себя всевозможными силами и энергиями возможно, лишь имея чистый сосуд. Поэтому можно относиться к базовой работе как к очищению и укреплению тела.